эти синие коробки, которые город наш, ну центральную нашу улицу, ну никак не украсят Ну они зато э, жильцам пользу принесут. Ну пользу, я не знаю, какую пользу жильцам. Эти... Эти... эти все сети они только вымывают деньги из наших с нашего города и просто напросто как раз бюджет теряет гораздо больше. Потому что вы скажите, назовите хоть одного. Я представитель комиссии по предпринимательству. Назовите хоть одного нашего производителя, который работает с вашими сетями, кроме хлебзавода, который Днепропетровский тоже зарегистрирован в, вашей, там, ну, в вашем городе. Ни одной фирмы, которая работает с АТБ, с сетью АТБ. Просто-напросто это все. Вы, вы, это вы громад. Вы А як вийти з положення? І чомусь говорять, спочатку зробити люди бояться, люди не вірять. Чому не повірять людям? А говорять, що а ви нам не вірите? Звичайно, вони побудують цей магазин і все вже, перекриють все. А чому не зробити так? Я вас розумію. Це вихід вірний. Я з цього починала. Утажаем. Утажаем. Вот смотрите, для того, чтобы э, найти, так сказать, точки взаимопонимания, вот я понимаю, нужно конкретно с вашей стороны сказать, что главное. Вот я слышу, человек говорит, сделайте дорогу. Ее там нет, сделайте дорогу. Александр говорит, вот давайте мы сделаем вот тут зеленую зону и детскую площадку, что тоже в принципе реальный вопрос. Но сделайте ее сейчас. Да, а я стен, говорю, а да, куда ж да. я положу свои вот эти вот сэндвич-панели а и железяки? Это а же вы говорите, а это ж нам... Не, подождите, а это ж нам на, как... А все ]動. равно, как, как а ты... Emperor, а, а, а там, где стоят, все равно, там же есть место, куда положить. Но вы понимаете, что это ж... Девушки, вы специалист строительства? я торгаш. Я торгаш. Но я понимаю, для того, чтобы подпорную стенку сделать... То нужно сначала забить э, буранобивную э, сваю, укрепить ее, а потом э, завести грунт, выровнять, утрамбовать, еще раз утрамбовать, и только после этого можно сработать на другой площадке. Она а вот тоже утрамбовали, вот там и будет детская площадка и зеленая лета вам не заважают. Чему вы боитесь? Я вы же больше Материал можете А Давайте поручим специалистам эти вопросы. Поручим комиссионно разработать, подготовить предложение, разработать план того, о чем вы говорите. То ли застройки, то ли дороги, то ли детские площадки и так далее. До начала строительства. И скажут нам, возможно это, или Вот Отжига Александр готов, если я. Я смотри. думаю, что человека три ничего не случится. Пять, да. но то уже. Не, ну что пять? Три. И организация, адур... а которая. Да. вы зацепили там вопрос, что касается прибудинковой территории. Если проектом не вызначена прибудинковая территория то это не значит, что ее не должно Вы понимаете? о чем вы говорите. Ну, Потому что нельзя есть подъезд, подъезд к человеку. Там, лазить, а есть ДБН, есть дом. нормы соответствующие, есть 9 там этажей, да? 9 этажей. Ну вот посчитайте, какая должна быть прибудинковая территория. Вам там не достроиться будет, если вы значит прибудинковую территорию. Проектом. Если вы значит проектом, там, там строить не будут. Ну, как... Вы согласны но, с этим или нет? Не было, наверное, когда отдавалось. А вот еще груз не было. зато я да, территорию, яку прибирают, так называемую, да, где 5000 квадратных да, метров уборка да, территории. А то, а то, про, когда закончится строительство, нам территорию еще добавят, и будет перекрестное. Это просто решение местных органов власти за то, чтобы кто-то смотрел за этой территорией для, того, я, для чистоты уборки. Я вам говорю за то, что нельзя ни в коем случае говорить, о том, что если территория не вызвана чинопроектом, значит при будинковой территории быть не может. Она Я согласен с вами. есть, будет нам и должна быть. Поэтому условиях и ограничениях написано, то здания, которое находится... мінімально допустимі відстані від об'єктів, які проєктуються до існуючих будинків та споруд. До будинку 58 вулиці Харківської 21,5-51,5 різні розстояння. Але саме це те, що має проєкт, і воно є. До будинку номер 15 по вулиці нижньо Сировацький, 28 метрів. До проєктуємої будівлі будівля з предпродажної підготовки автомобілів по вулиці Нижньосировацькій, 9, 26, шість. Вимоги щодо благоустрою, Розробити выконты паспорт, опорядження фасаду до благоустрою, його елементами, территорию с элементами отточуючим забудовою, враховуючи видовых з магістральних вулиць. Ну, Є ті питання, которые архітектура нас обязалась сделать. И мы включили це проект. Если нужно потрібно, ще раз говорю, что на той части, которая остается под... Ну, земляным покрытием, давайте, мы не возражаем. Мы высадим деревья, поставим там детскую площадку с той комплектацией, о которой вы говорите. Но это будут чисто наши с вами договоренности, а не проекты. А потом все остальные вопросы. Доручаем архитектуре нашей, управлению архитектурой, разработать план благоустройства. Вот совместно от вас, да, да Александра, да. Даю, да, туда Да, туда да, туда да, туда. Да, да, да. Ну, может, еще да. От э, застройщиков, ну, Виталий Владимирович, э, не местный, вот кто-то из вас, да, определились. Разработает архитектура, план благоустрою. Э, потом, там же мы ей рекомендуем, чтобы разработать план этот, таким образом, чтобы можно было сначала, ну, хотя бы начать из, из какого-то, как вы говорите. Но если это будет дорога, может быть частично, там, я не знаю. Нам построить часть дороги, потом построить забор, э, ну, скажем так, полтора метра от э, подпорной стенки, не полностью закрывая и продумать место складирования Я строителя. сейчас в этом думаю. Я просто хотел забрать меры, чтобы забрать Чтобы показать, что пожалуйста, да, мы не будем даже и, это... И и но, то, что... но, то, но если подпорную стенку надо выполнять, работу, это же опасная работа. Туда не должен никто попасть на, на эту площадку. Ну вы понимаете, что это техника да, безопасности. Да, Давайте я вас да. проинформирую. На сегодняшний день будет. земля, Все. которая принадлежит и застройщику. И мы застройщику. Мы будем. А? На сегодняшний а? день земля, которая принадлежит застройщику, за которую на сегодняшний День, уже несколько лет, платит налоги, она доходит почти до вашего дома, я не знаю, там сколько метров, но почти до туда. Но по плану застройки там строиться не будет. То есть эта пешеходная дорожка, которая у вас дома, давай, давай, она остается, она, она в планах... Корпорация ТБ отремонтировать новое такое просто. Там То есть за этой дорожкой там не будет ничего. Там есть возможность, в принципе, сделать вашу зеленую зону детскую площадку. Единственное, что по проекту строительства на этой зоне, на время строительства, планируется ставить вагон, строительные вагончики, потому что негде их ставить. Это единственное, что мы бы могли бы площадку сделать и раньше. А Uh, Помощники поставить uh, временно арендовать какую-то землю помощи. И не ставить uh, там, Не ставить по там, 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 на этой земле. ставить ставить на корпорации, за счет, того, за счет ваших а а на корпорации. Не ставить на это... у ставить Не было Не больше вот, питань по прибудинковой территории за счет ваших средств разработать проект при прибудинковой территории, будинку, в каком вы проживаете. это очень интересно, они надо он... проверить, потому вы, что, что мы мы сделать... в некоторых ваших интересов. Нет, смотри. Они же половину территории. Не-не-не-не. Это интересы. Были предложения такие сделать, и мы уже согласились на все это. Но а, контролирующие органы горосполкома или а, горсовета не разрешили. Финансирование должно только с бюджетного счета на изготовление. Как это сбили? А вот а, а так. Ну, бюджетному не может. Прибли... Привлеченные не имеют права заказывать а, проекты. Раньше делали мы это. Раньше, да. Такого... До Выхода закона да. про место Если был бы был блондинковый бы, комитет, они бы заказали, а вы бы просто им помогли это все дело осуществить финансово. Предложение. Нужно создать инициативную группу, действительно. Как? Александр, как? вас как... Да, как? это Алексей Алексеевна. Види Александр, записывай всех пофамильно. Ну, наверное, надо, сказать, надо, наверное надо собрание провести, протокол, чтобы был, чтобы делегировали полномочия жителей этого дома. И с этим протоколом до минимум прийти сюда. Если домовного комитета нет. А потом же. Не знаю. Вот смотрите, вы с каждый каким-то делом занимаетесь. Да и вы, пенсионеры, почетные люди вот там плохие мы, хорошие, я имею в виду бизнес. Ну вот деньги уже вложены, запроектированы, платим все. И сейчас говорят, так, а теперь ты подожди. Вот Сумская строительная организация, директор сидит. А я ему говорю, а я тебе деньги платить не буду. Как? Вот пусть твои строители голодные сидят. Ну неправильно вы сказали, я сказал, подожди, с кем, с кем, с кем, с кем, с кем, с на основании чего? Кто им дал полномочия от имени всего того Зачем мне полномочия, если, если мне нужно пугать, найти... Лева, а им? Так как? Ну, мне ж не нет. Вот же человек говорит, если что, вы выберите. Есть тут товарищ один, там. Я, я с ними найду. Когда с Черниговским ну, товарищем не путаю. Так и рождается магазинов. Наш, но наш, но наш магазин нам не нужен. Мы без него да, 100 лет проживем. Это вам, вы мне свое высказываете, я его могу слышать. Но у меня есть документы. Ну я же у вас нет. не должен спрашивать Ничего. это. Вы понимаете? Но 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 у вас есть ордер на квартиру? Есть. Я же не лету туда. О, у меня есть да, документы да, на, да, на да, то, да, да, чтобы я да, использовал да, эту землю да. до определенного времени для строительства магазина. Одноэтажного и так далее. И мне у вас спрашивать не надо. Я приехал только лишь для того, чтобы найти с вами контакт. До этого говорили, все правильно. А вот это вы сказали очень зря. Почему? Я, вас, я а вас уверяю, зря слышал. Ну почему? Ну, если у вас а... есть документ на квартиру, то у меня есть документ на это. Мы не вторгаемся в ваше пространство. Вы вторгаетесь в наше. Вот в этом разнице. Нет, не не, Пожай, не, не, такой, не, такой, не как Можно я на Можно встречу сделать? Можно? Можно, Можно, можно? можно. А, а я, а, хочу... можно я еще раз скажу, я... потому что, я так понимаю, совсем создать Яхт... вас, архитектуру, которая сегодня не присутствует, да, к ладно. сожалению, и мы и вместе мы решим, да, как и как, очень ввести параллельно саму стройку и детскую площадку тоже строить и, и дорогу, но для этого мы же не можем сами решить, саму для этого нужны Тут те же самые, та же архитектура, тот же самый Гастнер, Земляшка будет туда принадлежит. То есть нужно взять эти разрешения. проект это дело сделать. Детали детали вы не вот вы сказали только что бизнес, вот я имею документы. Ну мы знаем, если вы бизнес, мы знаем, как можно получить документы, правильно? То есть вот со стороны людей есть недоверие конкретное недоверие к бизнесу. Они говорят, ребята, дайте нам, а потом сами. А вы говорите, не, не финал. Мы сначала, а потом мы дадим вам. Я... Только людей же обманули. Не раз, не два, не три, а постоянно обманывают. Вот про лавину сейчас вижу, пример, пример лавины же привели, да? Сделали, пообещали. А ничего же так и не привели территорию. Поэтому, я думаю, самый простой вариант договориться с людьми, Доворить Совершенно и я, и я вам еще хочу сказать: я лично принимал участие в том, когда к нам приехал один застройщик и начал возле дома строить магазин. И мы с людьми не дали ему. Мы пришли, начали ломать доводить. эти опалубки, но люди захотели, они не дали. Поэтому дайте людям, а потом они дадут. Им. Я согласен. Я хочу, чтобы мне поверили. Надо привезти э, комплект детской площадки и положить возле дома. Я покладу его, пусть, тогда, пусть на него дождь. Зачем это нужно? Я прошу всего лишь того, что... Меня заложником хотите взять на 4 месяца? Я приеду, буду тут жить. И каждый день рассказывать. Да? Или, ну, ну Можно, это... Вот вы скажите, ладно, вот, если вы про детской расскажете, вот а что-нибудь сделаем... Просто потому что разрезать разрезать. Я понимаю, с телефонами. Где? Хоть что-нибудь для микрорайон поимел. Хоть у него на округе. О, Хоть смотри, я сейчас, вот правильно, ты говоришь, я просто я сейчас хочу закончить это. Есть у нас отдел по организации работы рада. Вот представитель Виталий. Он сейчас записывает наше решение спильно депутатских двух комиссий про создание инициативной группы с телефонами э, и фамилиями. Да. Да. Давайте и мы детскую площадку дворе вот Соберем. А, Привет, Привет, Но, наши, мы эту группу мы соберем отдельно. Соберем, сами обзвоним всех и соберем. Буквально завтра. Тянуть, ну не надо. Вы на месте определитесь с нашим представителем архитектуры, что все-таки мы будем делать: дорогу, площадку или, или еще что-нибудь. Мы определимся, не вопрос. Просто мы сейчас ли, кто, кто будет организовывать. Значит, смотрите, кто, делал, кто нам нужен. Кто нам нужен? Мы-то само собой. Значит, представитель заказчика. Заказчик представитель будет директор фирмы. Пусть, пусть вы делегируете ему полномочия. Значит, смотрите, заказчик, застройщик, архитектура, жильцы, проектант обязательно. Проектант обязательно, потому что он может сказать, я не могу этого запроектировать, какие-то изменения. И представитель Газка. Не, не. Пусть Бурячкова представитель. Провести. И я представитель, я, а, я, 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 а, я с уважением отношусь. но что он будет в этой комиссии делать? Он не будет вам говорить да или нет. Не он, не он документы будет смотреть. Смотрите, Смотрите. Ты, значит представитель инспекции не владеет вопросом возможности изменения проектных решений. Я в этом деле специалист, поэтому я это и говорю. Представитель проектной организации должен быть обязательным. А ГАСК, чтобы... а ГАСК может выделить... сказать, ребята, а этого делать нельзя. Да не будет, но точно так же, оплату, как вы говорите. Говорит, он посмотрит окончательное решение и тогда выводы своим. А, Они сразу скажут, Можно я, это делать. Я как ли. застройщик рассказываю. То есть мы сталкиваемся с этим через день. Так вот, ГАСК никакого отношения к проектной документации не имеет. Его цель прийти. И наказать заказчика, застройщика, генподрядчика, проектанта, технадзор. От дво- там штрафов у нас? От не наказать? А то все Наказать. Это сегодня самый, сегодня. это самый страшный карательный орган для всех предпринимателей Украины, которые занимаются бизнесом. Хотя бы просто переставить стену у себя в офисе, в магазине или еще где-то. Понимаете? Потому газ туда он не нужен. Там. Он все равно придет и... И все равно 100 И а свой бежит. штраф выпишет. Хорошо. А Кто будет контролировать правильность... Автор проектной документации. Подождите. Все. Подождите. Этот проект проходил комплексно в Державной Друзья, вот если вы да, да. В ближайшее время это представить. Он вас должен информировать про то, что Рада принимает, какие решения. И таких ситуаций не должно быть в принципе. Да, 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 Значит, тогда завтра в часть дня на месте, на территории.